Тетя, если хотите, я вышвырну ее отсюда. Разве вы не видите, что с Сахилом? Ему нужен покой. Он еще очень слаб. Не устраивайте скандалов, хотя бы здесь. Я ухожу. И не нужно мне повторять. Ведика, не беспокойся. Я буду держать тебя в курсе. Все будет хорошо. Я тебе обещаю. Спасибо. Ведика.